Вы слышали о празднике Ушоу? Лия непрестанно развивается, а потому и празднику морских фонарей нужны свежие идеи. Ушоу очень популярен в долине Ченни. Танцоров могут пригласить на открытие нового магазина или просто выступить для какой-нибудь семьи во время праздника на улице. Госпожа Фурина теперь наш важный клиент. В самом деле? Вы правы, госпожа Хута. Как насчет того, чтобы сходить в шатер с семьей и поездим самы? Я угощаю. Поздравляю! Твой черед, Манчай.